Всем привет, мне 20 лет, и я переехал из города Омск в Калининград, и здесь открываю свой первый пункт выдачи Озон. Итак, сегодня шестой день. Что за шестой день было сделано? Сегодня было убрано там штук 5-6 кусочков плиток, и все. Посмотрел стены, понял, что в итоге 100% меняем вообще цвет полностью, темный какой-нибудь сделаем. Завтра у нас 7-й день ремонта. И за завтра у нас очень огромные планы. За завтра мы хотим поменять полностью пол, вот эти плитки, которые я вырезал, и полностью закатать все стены в другой цвет за один день. Если ты хочешь посмотреть, получится у меня или нет, подписывайся, ставь лайк.